Друзья, я приветствую вас. С вами снова Эрнст Ветер. Сегодня хочу рассказать вам немного о амулетах, как их заряжают и как они вообще работают. На самом деле амулет — это передача энергии от одного человека к другому. То есть сам по себе амулет, который не получил никакой энергетики, он не имеет никакого смысла и не принесет вам никакой пользы. Амулеты работают так. Медиум получает определенную задачу и передает эту задачу на амулет. Эта задача получает определенную мысль-форму, и далее она уже, когда находится непосредственно на своем адресате, она передает ему уже эту информацию. И, соответственно, информация запускает определенные события. Сейчас я буду работать с амулетом, которому я передаю настрой на финансовые потоки. Это заказ для одного человека, и он уже получил 3 зарядки, это сейчас 4-я, последний для этого амулета, и тогда я уже в принципе могу непосредственно ему отсылать. Во время передачи амулет получает настолько мощный энергетик, что начинает двигаться, что начинает, он получает в принципе очень сильные энергетические импульсы, и это даже выглядит неким образом как телекинез. Ну, сейчас сами все увидите. Вот так работает зарядка амулета передачи энергии. И сейчас это уже была 4-я для этого амулета, это янтарь, на него идут 4 зарядки. Все, этот амулет уже может отправляться непосредственно к своему адресату. Друзья, следите за обновлениями на канале, и если вам интересно, я могу сделать более обширную лекцию по теме амулетов и зарядки энергии для амулетов. С вами был Эрнст Ветер.